Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова. Я рада представить гостя нашей студии. Это Віктор Бабаренко, політолог, керівник експертної групи Бюро аналізу політики, член Громадської ради при НАЗК в 17-19 роках і екс-член наглядової ради Суспільного мовника. Пане Вікторе, вітаю вас. Селям алейкум. Доброго вам здоровья. Пане Виктор, я предлагаю начать наш эфир. Мы с вами обсудим сегодня самые главные и важные события, как в Украине, так и на оккупированных территориях, а также геополитическую обстановку, через призму Украины и помощи Украине. Но начать я все-таки этот эфир хотела бы с памятной даты, которую отмечают и вспоминают жертв геноцида крымско-татарского народа во всем мире. 18 мая в Украине на оккупированном полуострове прошли памятные мероприятия, митинги, где вспоминали память жертв геноцида и депортации крымско-татарского народа. Также такие мероприятия прошли не только в Украине, но и в ряде стран Европейского Союза, на территории Соединенных Штатов Америки, Канады, Турецкой Республики и во многих других странах, где также проживают немаленькое количество украинцев и части крымско-татарского народа, имеется в виду диаспоры. Что для вас означает этот день? Это памятная дата, мы помним, мы скорбим, потому что геноциду был подвержен весь народ. И 9-10 мая 1944 года, это получается сколько, 81 год назад, да? 9-10 Красная армия взяла Севастополь, да. а уже 18, то есть чуть больше, чем через неделю, начали выселение. А значит, решение готовилось заранее, вы понимаете? То есть, что они будут вывозить весь народ, как перед этим они вывезли чечен, ингушей, как вывезли азовских греков потом. И также они вывезли и крымско-татарский народ, и это абсолютно четкий геноцид, который признают во всем цивилизованном мире, это понимают, что это был геноцид. А лишь только в Российской Федерации, которая и есть прямой наследницей, и мало того, признает и гордится тем, что они прямые наследники сталинского СССР, они вот как раз не признают. И поэтому мы должны помнить, учить своих детей, и Украина должна не забывать это как памятную дату, точно так же, как не забывать Голодомор 32-33 годов, как геноцид украинского народа. И мы должны понимать, что Российская Федерация, если там кто-то говорит, если надо, повторим, мы должны понимать это буквально, что они могут повторить опять, загеноцидить и украинский народ, и загеноцидить и другие народы, проживающие сейчас на территории Украины, в том числе и в оккупированном, временно оккупированном Крыму. Помнить, помнить, помнить. Напоминать другим, чтобы никто вдруг не поверил, что Россия изменилась. Они же говорят, если надо, повторим. Что повторим? Они хотят повторить 800 тысяч изнасилований в Германии, это зафиксированных в том же 1945 году. Что еще они? Они вот повторили это все в Ирпене, в Гостомеле, они на Херсонщине и Харьковщине, где мы до сих пор разрываем могилы, и у нас до сих пор тысячи пропавших без вести. Вот это их не повтор. И мало того, мы должны напоминать нам на Запад, что это вот все поддерживает 72% населения Российской Федерации. То есть там, как говорили в уже далекие времена, народ и партия едины там. Да. Но помимо того, что мы должны помнить, скорбить, нужно, как мне представляется, обеспечить гарантии безопасности, вот, чтобы это не повторилось.
В каком виде, на ваш взгляд, должны быть представлены эти гарантии безопасности коренному народу населения Крыма? Безопасность может быть только если Крым будет в составе Украины, потому что Украина все-таки проевропейское государство, Украина с уверенностью и надеждой смотрит в сторону Запада. Мгм. Вот. И, то есть, Крым – это Украина, и тогда гарантировано всем без исключения жителям Крыма безопасность. И Крым в Украине, Украина в НАТО. Вот вся формула. Она простенькая, она понятная, и нам ясно, куда идти. Другое дело, что пока идет конфликт, нас могут в НАТО не принять, но стремиться к этому надо. Мало того, последние соцопросы говорят о том, что эта идея уже в сердцах и умах большинства жителей, у граждан Украины. Да. Ну вот на днях 18 мая, когда прошли памятные мероприятия, организованные Крымско-татарским меджлисом, представительским органом крымских татар и постоянным представительством президента Украины в Крыму, да, на мероприятии принимал участие министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий, принимал участие представитель Верховной Рады Украины по правам человека Дмитрий Лубенец и многие другие украинские политики, представители Крымско-татарского меджлиса, общественные деятели. И многие из них сходились, и непосредственно сам Лубенец говорил о том, что гарантиями безопасности вот для коренного народа Крыма Украина должна предоставить и восстановить крымских татар в их правах. Да, и речь в том числе идет о праве на самоопределение. Могут ли, на ваш взгляд, крымские татары после деоккупации полуострова рассчитывать в этом вопросе на Украину? Но если автономию и оставлять, то автономия должна именно быть крымско-татарского народа, Мгм. а не как там думают в Москве. Да, Вот. Хотя, как правовое государство, мы должны бережно относиться ко всем проживающим в Крыму, тем более тем, кто имеет гражданство Украины до 2014 года, да, когда Крым был оккупирован. Как мы же не можем их лишить гражданства, нас не поймут в Европе. так Как бы их кому... никто и не будет лишать гражданства. Крымские татары, как и этнические украинцы и Да, население Крыма, проживавшее до 2014 года, граждане Украины. граждане Здесь Украины, никто да, и мы никого их гражданства не признаем. лишает. А те, кто понаехали, которые понаехали где-то с А это Мурманска, другой военные вопрос, пане Виктор. пенсионеры, Они ведь то заехали незаконным путем на территорию Крыма да, в и 2014 поэтому году. Вот они, что с ними делать, да? поэтому вот с ними, у меня, нет там однозначно ответов на все вопросы. И опять же, я сам по себе не кровожадный человек, но Мгм. мне кажется, что им паспорта Украины раздавать не следует. Конечно. Вот, придумать, какую-то форму, и чтобы и не выгнать. Но с другой стороны, если мы какому-то из Мурманска там прослужил где-то на подводной лодке или морпехом на Северном флоте, а потом решил, что ему лучше и удобнее жить в Севастополе, да, и Мгм. ему тут помогли, дали хорошую ипотеку, там еще у них же целые программы работают для того, Да, чтобы больше конечно. 700 тысяч заехало, 700 тысяч новых, то вот эти гражданами, мое личное убеждение, гражданами Украины становиться не должны. Ну У там же нас все будет просто, пане Виктор, насколько я понимаю, опять же, да, то есть после 2014 года все те люди, которых Россия завезла на территорию оккупированного полуострова, попали на территорию Крыма незаконным путем, да, законно. через так называемый Керченский мост. Это нарушение украинского законодательства. Это колонизаторы, которые заехали на полуостров с целью изменения демографического положения полуострова, что противоречит международному праву и является преступлением колонизаторства и демографическое изменение той или иной оккупированной территории, согласно Женевской конвенции. Соответственно, если эти люди, которые заезжают на полуостров незаконным путем, они попадают под определенную Да. статью, предусмотренную украинским законодательством, и они должны нести за это ответственность. И они должны, да, им надо показать дорогу на Москву, и они должны уехать туда. Но если даже, даже если, допустим, это не будет там
преступлением в криминальном кодексе, да, то все равно это административно неправильное пересечение границ, поэтому вы должны выехать. Но ну, получится так, тоже ж мы же идем в Европу и должны, значит, смотреть же их глазами. Как бы там чего не хотелось, у кого-то есть там недвижимость, да, недвижимость уже оформлена, но она оформлена аж после 2014 года не по украинскому законодательству, а А по по российскому, российскому. да. То есть, естественно, все эти акты недействительны. Но как будет поступать наше государство, неизвестно. Или это будет конфисковываться, это Ну или майно, да. аннулированы будут все эти документы о Что купле-продаже они будут недвижимости. аннулированы, это однозначно. Ну, кто-то же будет восстанавливать свое право там, ну, уже теперь по украинскому законодавству, да, там, и как вот устанавливать негражданам, те, которые понаехали, Мгм. где-то откуда-то там с берегов Баренцева моря на наш берег. Вот, поэтому, ну, тут очень много будет работы происходить. Я был недавно на беспековом форуме в Харькове, и остро вставал вопрос по освобожденным территориям. А как нам быть, вот, ну, например, вот маленький вопрос. Пришли, деоккупировали где-то в Симферополе, в Севастополе, в Бахчисарае, ну, я не знаю, там, в Феодосии, в Керчи. Э, э, вот как быть, учитель, который читал, или учительница, которая читала, допустим, всю дорогу, вот уже 10-й год читает историю Российской Федерации, там типа, да, например. И как, она автоматически остается и будет преподавать историю Украины? Я сомневаюсь. То есть лишать их такого права. Могут они работать по профессии? Окей, принимаем решение, что не могут. Ну а потом, а где же мы возьмем в срочном, в явочном порядке много учителей истории или украинской мовы в Крым? И кто туда поедет? Готовы ли поехать? А насколько там лояльно относятся, будут относиться? Ну, вопросов много, на которые, ну, лично у меня, я проблему вижу, мы можем поставить диагноз, но как это лечить, неизвестно. Но на самом деле решением именно этих вопросов, а эти вопросы касаются реинтеграции, да, временно оккупированного полуострова Крым, занимается, и логично было бы, чтобы этим занималось Министерство по Министерство, да, вопросам реинтеграции реинтеграция, да, временно да. оккупированных территорий. Как вы оцениваете нынешнюю деятельность? Вот вы сейчас сказали про возможный в будущем кадровый голод. Возможно, здесь уже стоит формировать этот кадровый резерв? Ну вот, поэтому я же говорю, на беспековом форуме в Харькове, который был где-то месяц назад, и поднимались эти вопросы. Но пока что само министерство очень мало коммуницирует с представителями гражданского общества, с экспертами. И в первую очередь они с кем должны советоваться? С представителями Меджлиса, например, да? Мгм. С активистами крымско-татарского народа, с активистами, которые украинцы, которые в 2014 году были, ну, им пришлось покинуть родные берега там и с Крыма переехать, ну, как говорят, в Великую Украину, да, и жить сейчас здесь, работать, воевать, вот, отвоевывать, но с ними кто-нибудь советовался, или там все решается на уровне офиса президента. Ну, во всяком случае, в информационной повестке этого очень мало. Вот на единых новинах эти вопросы не поднимаются. Там вообще больше анекдоты травят там или еще что-то там. Вот. То есть я бы оценил коммуникацию министерства с гражданским обществом как очень низкую. Мгм. 18 мая президент Украины Владимир Зеленский создал Совет по вопросам деоккупации и реинтеграции Крыма, подчеркнув, что освобождение полуострова, захваченного Россией в 2014 году, обязательно произойдет. Это заявление прозвучало на собрании в Киеве, посвященной годовщине депортации крымских татар в 1944 году. На этом мероприятии принимали участие представители Меджлиса крымско-татарского народа, да, это и председатель, это и члены Меджлиса, это и лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев, это и представители постоянного представительства президента в Автономной Республике Крым, да, Тамила Ташева, глава постоянного представительства, представитель президента в Крыму.
и многие другие. А вот как вы думаете, вот этот вот совет по вопросам деоккупации и реинтеграции Крыма, как я понимаю, который также должен включать в себя представителей Меджлиса, чем должен заниматься, насколько он может быть эффективен и зачем он нужен, если есть и так министерство по вопросам реинтеграции и деоккупации Крыма? Э, Видите ли, как раз президент Зеленский не очень лояльный к своим оппонентам, кто в оппозиции к нему. Вот, поэтому я считаю, что весь этот балет был сыгран с единственной целью показать, что как бы вопрос Крыма и вопрос прав и надежд крымско-татарского народа, что он как бы в повестке дня. Ну, я в Украине это говорят иногда там відбувають, да, то, от, відбули и все. А, то есть будет ли, ну, потому что 18 мая день знаковый, да, а будет ли там 18 июня об этом помнить, а будут ли советоваться 18 июля там, или на повестке следующие же вопросы и пошли по повестке. К сожалению, в офисе президента, ну, как минимум не дорабатывает этот вопрос. И все почему? Потому что часть лидеров именно крымско-татарского народа, скажем так, ну, не являются членами партии «Слуга народа», не являются солдатами президента. Вот. И это очень прискорбно, потому что на самом деле этот совет должен работать. Если у нас есть министерство, то министерство должно работать с активистами в первую очередь. А вот этого мы видим это только по праздникам. Это примерно тоже как проблемы женщин поднимают там 8 марта, да, вообще там типа могут, знаете, как отмахивались, вот это сексизм, там, сиди, женщина, твой день 8 марта, да. Вот, это не может быть там европейской практикой, если мы идем в Европу. Надо о женщинах помнить каждый день, о проблемах каких-то этничных меньшин тоже помнить каждый день, а еще Коренных каких-то народов. социальных, этнических группах, там, я не знаю, по полово-возрастной структуре, например, там, детей или пенсионерах, должна повестка быть каждый день, а не только один раз в году в какую-то памятную дату или в какой-то международный праздник. Вот, поэтому, я же еще раз говорю, не дорабатывает, мягко говоря, в Министерстве реинтеграции, потому что работать надо постоянно, а не только в какой-то памятный день. Мгм. Теперь по поводу Крыма и по поводу деоккупации и реинтеграции полуострова. Действительно, в последнее время мы видим, как на территории полуострова время от времени происходят взрывы, происходят повреждения, то российский Черноморский флот, то различные там стратегические военные объекты России. И вот совсем недавно произошел в Крыму подрыв железной дороги, который, как заявляет разведка Британии, нарушит поставки оружия Черноморскому флоту РФ. Об этом говорится в разведывательном обзоре Министерства обороны Великобритании. Ведомстве напомнили, что 18 мая под Симферополем в результате подрыва пути сошел с рельсов поезд, заблокировав единственную железнодорожную ветку к Севастополю, где базируется Черноморский флот РФ. Россия будет пытаться быстро отремонтировать линию, но этот инцидент нарушит поставки товаров и, возможно, оружия, в частности, крылатых ракет «Калибр», российскому флоту отметили в разведке. Также недавно в Главном управлении разведки Министерства обороны Украины отреагировали на слова оккупационного спикера оккупационного парламента Крыма Константинова, который успел быстро во всем обвинить Украину. В ГУРМО Украины сообщили о том, что просто железные дороги Крыма устали носить российскую военную технику, и пока Крым не будет деоккупирован, такие инциденты будут продолжаться. Как бы вы прокомментировали эту ситуацию, что это означает и как может дальше реагировать на это все страна-оккупант? Ну, понятно, им подгорает. Они, конечно же, недовольны, потому что, ну, это получается, что ситуация, как мы, как какую-то провинившуюся собаку, там, тапком по морде мы им.
понятно, что это болезненно воспринимается, потому что надо ж глубинному русскому народу рассказывать, что мы контролируем ситуацию, у нас все хорошо, у нас там мы вторая армия в мире, а они уже понятно, что не вторая, мы уже по Кремлю можем отбомбиться, они у нас по улице Банковской попасть не могут. А мы, Вторая с пожалуйста, по конца. Кремлю Ага. там, да, легко поезд к дате взорвать мы можем, они там у них получается, скажем так, хуже. И поэтому их бомбит от этого. Поэтому я думаю, что среди этих же понаехавших, которых там до 700 тысяч, да, которые приехали в Крым менять демографию, да, у них уровень тревожности тоже высокий, да, и уже говорят, ФСБшники свои семьи повывозили и говорят, ну не знаю, можете подтвердить, я слышал это как официальных данных нет, какой-то статистики нет, но по слухам продают квартиры. То есть продают квартиры в Севастополе, особенно там, где у моря. Зачем? Ну, чтобы выехать там на континентальную Россию. Ну, тут такая вот Вот. небольшая ремарочка. В Генеральном штабе Вооруженных сил Украины не раз говорили, подтверждали тот факт, что российские военные из военного объекта Перевальное под Симферополем вывозят свои семьи на территорию Российской Федерации из оккупированного полуострова. И это, кстати, официальная информация. Да, Окей, пожалуйста. есть, значит, официальная информация, это хорошо, но нет, ну, какой-то статистики, нет Да, статистики. замеров, социальных замеров. Ну, на том же Беспековом форуме выступал тоже коренной крымчанин, я сейчас не могу вспомнить фамилию, Сергей, он из Симферополя, ну, в 2014 году еще переехал, потому что он активист Майдана, его могли арестовать. Так он тоже говорил, что фокус-группы подтверждают эту информацию. Ну, фокус-группа – это качественные показатели, а не количественные. Но между Мгм. тем, знаете, мы не можем точно сказать, но можем сказать, что тенденция такая есть, и она очевидна. Правильно? Да. Вот. Может быть, у кого-то будет посвежее информация ну, в какое-то время. Но и это для нас хороший знак в том плане, что ну, теперь, во всяком случае, я думаю, что спешить не будут переезжать в Крым после этих. То есть но новых понаехавших будет однозначно меньше. Мгм. Вот. Ну и я бы там посоветовал тем, кто живет в Крыму, не спешите покупать эту недвижимость. Во-первых, она еще может упасть в цене, а во-вторых, она же будет незаконной, как только там где-то над Бахчисараем или Симферополем замайорить желто-блакитный прапор Украины. Где-то так. Аминь. А скажите, как вы думаете, связана ли именно с этим вот интенсификация российских военных, да, российского руководства, обстрелов Киева, непосредственно столицы? Хотя у них это не получается, вот только недавно они более 30, если я не ошибаюсь, крылатых ракет, дронов запустили в сторону столицы Украины, но из них 29 было сбито украинскими ПВО. И как бы успехов они никаких не достигают в этом направлении. Но тем не менее они интенсифицировали обстрел именно столицы. С чем это связано, на ваш взгляд? Я думаю, что сейчас вот как раз этап перед большим наступлением, ожидаемым ВСУ Мгм. на юге или востоке, все как бы там играют мышцами, да, там показывают, что там возможности свои, поэтому вот смотрим, совпадает, вот все вдруг заговорили там, Си Цзиньпинь вызвал лидеров центральноазиатских стран в Китай, тем самым показав, ясно показав, что кто теперь их сюзерен, что это не Путин уже, а это Китай, да, и все ж поехали. Ну, собственно, они поехали и к Путину 9 мая на парад, но поехали сейчас Си Цзиньпину. Мы видим там сейчас, ну, может кто-то сказать, что в Турции там Эрдоган, это под выборы, но тоже делаются усилия какие-то.
выступление Киссинджера, выступление там, вот американцы с новым заявлением выступили, что теперь союзникам разрешат продавать F-16 в Украину. Лидер ЮАР там тоже там ЮАР вышли тоже с предложением. Все возбудились, все активизировались, а Россия активизировалась так, как она и могла. То есть через обстрелы показывать дальше всему миру свое безумие, но готовность это безумие ну, напугать всех там, типа, смотрите, обезьяна с гранатой, я сейчас взорву всех и сами взорвемся. Но Зачем мне мне мир? кажется, вот мир уже вот этих вот российских угроз, да, применения ядерного оружия и так далее, уже не так реагирует, как реагировал бы, например, до начала широкомасштабного вторжения. Вы действительно Да, правы, мы видим, как активизировался в мир, да, и даже вот африканские страны решили да, предложить свой план мирного урегулирования российско-украинской войны. Президент Украины Владимир Зеленский вот прилетел на саммит арабских арабских государств, где стран. также планирует выступить. И это действительно очень важно для нас. Мы видим, как мир уже становится полностью на сторону Украины и уже не мечется, да, между там попыткой сохранить экономические отношения с Россией, не развалить ее полностью, но при этом еще и поддерживать Украину. М. Я думаю, что на нашу сторону будет переходить больше и больше стран, да, потому что, ну, Россия страна-изгой, и ну, надо быть или уже такой авторитарной или тоталитарной страной, чтобы продолжать подписываться под Россию. Ну, понятно, там особое отношение у Беларуси, у Армении, ну, с некоторых причин. Вот, они под Москвой, они очень зависимы от Москвы. А так, ну, нормальный лидер, там, зачем им, если там не орудует банда вагнеровцев, пригожинцев, да, как, например, там Южный Судан, вот, где они контролируют там добычу полезных ископаемых или еще что-то, то для остальных стран, как, например, Индонезия, Индия, тот же Таиланд, им Россия для чего нужна? Только чтобы выкачивать с дисконтом их ресурсы. То есть нужна Мгм. их нефть, нужен сжиженный газ, вот где-то что-то такое. Ну, и Китаю, кроме того, чтобы потреблять ресурсы, то есть использовать еще Россию как рынок сброса товаров, потому что раз не поставляется, скажем так, Мерседес из Германии, то должны хоть какие-то там машины поставляться с Китая, и то есть ну, просто нужен рынок, российский рынок, который все-таки 140 почти миллионов составляет, и это интересно Китаю. Больше ничего не интересно. Все играют в свою игру, и Россия может только притворяться, что у нее есть союзники, и рассказывать где-то глубинному народу, что у них еще есть союзники. Они рассказывают историю о Китае, что Китай это союзник. И кто-то там в Тамбове или в Рязани действительно в это верит. Хотя, ну вот, если нас слушают там где-то в Крыму, ну, люди должны понимать одну простую вещь, что как раз наибольшая угроза Российской Федерации исходила не от Украины, и исходит не от стран НАТО. Европа хочет мира и просто торговать. Вот, а вот как раз угроза исходит от Китая. И в России, как всегда, все подмена понятий. То есть на самом деле угроза с Китая, но воюют они не с Китаем. На самом деле они всем заявляют, что Китай их союзник. А Китай, прищурившись, смотрит там типа за событиями, и Китай является, э, то есть ему выгоднее всего война это. Ну, опять же, по объясненным Мгм. причинам, да, потому что и выкачивать легче, ну, скажем, ресурсы, и продавать легче, потому что никто другой не продает. То есть в таком случае Китай не будет открыто помогать России в военном плане. Они будут помогать однозначно по дорогой цене продавать комплектующие, Мгм. а возможно и через Северную Корею и боеприпасы. Но, конечно же, ни один танк в Китае сделан не будет, потому что Китай будет бояться тоже санкций Запада.
но то, что можно будет в Россию по-тихому и в 2 раза даже с наценкой, скажем так, продать, а Китай будет продавать. Китай хочет получить максимальную выгоду с этой войны. И плюс у себя под это дело закрутить гайки еще больше, опять терроризировать в своей стране мусульман, ну, в первую очередь уйгуров, э, ну и так дальше. Китай это тоже авторитарная страна, которая скатывается уже в глубокий тоталитаризм. Мгм. Пане Виктора, вот такой вопрос хотела еще с вами обсудить, очень важный. Мы видим, как вооруженные силы Украины продвигаются в Бахмутском направлении, да, и мы видим, как оттуда бегут регулярные войска России. По крайней мере, об этом сообщает не украинская сторона, да, а об этом сообщает глава ЧВК «Вагнер» Пригожин, который Пригожин. в И я у Гиркина последнее, это читал в да, телеге. В который в телеге. последнее время что-то делает очень смелые, скажем так, заявления, да, и Его кроет колбасит, да, да. нецензурной лексикой, так если выразиться дипломатично, Генеральный штаб России, а также Министерство обороны, непосредственно Герасимова и Шойгу. По вашим наблюдениям, что происходит между Пригожиным и как бы высшим военным руководством Российской Федерации? Как вам вообще видится вся эта ситуация? Ну, я бы сказал так, что Путин опирается, грубо говоря, у его трона 4 ножки, да. Мгм. Одна из них, ну, понятно, это ФСБ и армия. И Путину всегда интересно, чтобы была вот эта конкуренция. Зачем? Потому что управлять легче, он как бы над схваткой, да, поэтому вечные конкуренты ФСБ и армия, но армия во время войны насколько является там ну, силой, что еще надо уравновесить. И поэтому и было придумано ЧВК. Поэтому не будет Пригожина, будут другие ЧВК. С точки зрения элементарной логики, там, ну, скажем так, Украины, как это же разрушает единоначалие и основной принцип того, что ну, там все должны быть под одним. А тут есть структура, которая воюет отдельно от армии. Да, и четвертая ножка вот этого путинского трона – это региональные элиты, ну, там хрестоматийный пример – это Кадыров, да, ну, хотя там это тоже. И вот он на этих 4 ножках трон его и держится, поэтому Мгм. ЧПКшники будут. Но мы сейчас видим тенденцию, ну, наверное, уже у Пригожина кукушка улетела, и, может быть, его будут менять на кого-то другого, и мы видим, что уже там несколько, ну, как минимум я уже слежу, 3 ЧВК есть, да, у «Газпрома», потом еще там у кого-то, ну, тех, кто может содержать ЧВК, да, скоро по ЧВК будет по батальону у каждого губернатора, зачем, а вдруг там что-то будет меняться, и они будут меряться, поэтому там у кого больше сил, как говорил Сталин когда-то, ну, в таких тираниях не бывает мягкой силы, да, и Сталин говорил там, когда говорит, ну, вот Папа Римский авторитет, а Сталин переспрашивал, а сколько у Папы Римского танков? То есть для них важна только сила. Мгм. А вот я, как понимаю, сила вот крымско-татарского народа, и это очень положительное и хорошее явление, это уважение к старшим. То есть когда не авторитет власти, а когда власть авторитета, когда представителя Меджлиса или активиста уважают его ну, за позицию, за глубокий ум, вот, за приверженность традициям. И получается, что, может быть, у кого-то и нет власти, и нет танков, но есть авторитетность. Вот. На России этого не понимают. Это не в Мгм. их, к сожалению. Ну, Мгм. или, может быть, к счастью для нас, потому что, скажем так, авторитарное государство может выиграть битву, но оно никогда не выиграет войну, потому что ну, как бы оно не может воевать в долгую. И Мгм. Путин, он стратегическую ошибку допустил в прошлом году, когда зашел в Украину. И сейчас другая стратегическая ошибка, когда он думает, что он может пересидеть
и там типа, что Запад откажется от Украины, украинцы там устанут воевать, что общество устанет. А мы же говорили сейчас, 88% граждан Украины за войну до победного конца. 88. Когда, Мгм. ну, все общества устают от войны, но я думаю, русская устанет быстрее, чем мы. Потому что у наших, да, усталых солдат за спинами семьи. И мы видели, что будет с семьями, если они зайдут опять туда. Мы видели Ирпень, Гостомель и так дальше. Да. Поэтому у нас мотивации больше для войны. И Путин ошибается. Но он так считает. И, собственно, вот у них это ж то, что нравится Путину, начинают играть же в пирамиде тех, кто пониже, Скобеевы, всякие вот эти Соловьевы и ну, другие эти самые там типа, что мы пересидим, да ничего не получится. Будет, Ну, скажите, ну а вот эти вот разногласия, мягко говоря, разногласия между Пригожиным и там Генштабом, Министерством обороны и так далее, это не представляет угрозу самому Путину, который допускает вот эти вот драки башен Кремля? ну, нет, он как раз и хочет, чтобы драки башен Кремля были, но я думаю, Пригожин зашел в перебор, вот, потому что драки должны быть, но не такие медийные, не такие публичные, потому что это же уже, ну, для имиджа неудобно. Когда он назвал там типа, что вот в Кремле сидит там старый, там, ну как-то, ну в общем, плохо-плохо отозвался, и все поняли, что это он о Путине. Мгм. И думаю, как он до сих пор жив, не знаю, там на него же может там или прилететь, или машина попасть в аварию. Пригожина, если уберут, то уберут так, чтобы похоронить с почестями. Ну да, понятно, что колокол звонит. Но тем не менее, чего, на ваш взгляд, он добивается? То есть это ж не просто так. Вот помните, 5 мая, да, да, 5 мая он сделал заявление, да, он там показал Выйдут. окровавленные тела вагнеровцев, российских оккупантов, и сказал, что вот, если нам не дадут там боеприпасы, у нас боеприпасный голод и так далее, мы там 10 мая выйдем и так далее, но украинские военные, украинские герои, которые находятся на фронте, они говорят, что российские оккупанты боеприпасов не жалеют. Да, Совсем да. вообще, и с мощной силой они все, что у них есть, и артиллерию, и все, что вообще там есть, они все используют в направлении украинских позиций. То есть боеприпасного голода, как говорит Пригожин, по словам украинских военных, а мы верим украинским военным, конечно же, такого нет. В таком случае, чего добивается Пригожин? Мы понимаем, что вот эти вот заявления его по поводу снарядов и прочее, это всего лишь такое прикрытие, но чего он в таком случае добивается? Возможно, каких-то политических преференций? Или же наоборот, он понимает, что наступление вооруженных сил Украины и победа Украины неизбежна, и он хочет просто выйти раньше, чтобы вся ответственность за поражение России лежала исключительно на плечах Герасимова и Шойгу? Может быть, такая логика? Как вы думаете? Ну, и то, и другое правильно. Пригожин, я думаю, делает свою политическую карьеру и делает ее на хайпе. Он хочет быть политическим тяжеловесом. Ну, как минимум, я думаю, его беспокоит лавры Жириновского, да. Вот, тот, кто он уехал на концерт к Кобзону, то вот этот хочет его и политическую нишу занять, политическую нишу, где Путина считают даже достаточно мягким, там, типа, вот он еще хочет быть еще большим расистом, чем Путин. Мгм. И он эту нишу окучивает, электоральную нишу, которая на России ну, довольно-таки велика. Я ее оцениваю где-то вот как специалист где-то от 20 до 30%. Вы знаете, вот буквально попалась мне информация Левада-центра, что 29% россиян, 29%, то есть приблизительно к трети, которые считают, что пора давно применить тактическое ядерное оружие против Украины. Мгм. Вот это и есть ниша Пригожина. И он ее окучивает, он специально говорит, армия там не довоевывает, политики
не довоевывает, а вот я один, там, типа, мы вот-вот. И вот он в эту нишу хочет зайти. Так что это от 20 до 30%. Это есть та часть русского народа, прежде всего русских, те, которые этнические русские. Я очень же разделяю русских и россиян, потому что Мгм. русские это, вернее, россияне это русские, плюс другие народы России. Я не думаю, что, например, мусульманским республикам так уж очень интересна эта война, воевать за русских уже которое столетие, там, чтобы что, чтобы зачем. Вот. Но часть именно этнических русских, насколько кровожадны в своих убеждениях, что они хотят вот, побить любой ценой. Ядерное оружие не жалеть. И неважно, И и своя жизнь, как бы, и будущее своего государства тоже не имеет абсолютно никакого значения, да, потому что удар по Украине тактическим ядерным оружием означает, что удар по ним. да. Но вы знаете, что меня больше всего удивило в этом исследовании, что я почему-то думал, что это будет целевая группа 60+. Но Так, нет, это целевая группа от больше всего жаждущих отбомбиться, это 40-49 лет. То есть те, которые еще могут и в армию попасть. То есть это не, ну, не старички, средний которым ничего возраст. не Мгм. угрожает, да, там, вот. Как бы вот так. То есть понятно, что для абсолютно молодых, там, кому, скажем так, до ну, целевую группу меряют там обычно, если выборку делать 18-29 лет, да, там в этой группе меньше всех, кровожадности меньше всего, но тем не менее мы видим вот по половой возрастной структуре вот такие вот вещи. И что огорчает женщины, которые мамы там, и то есть, ну, женщина, ты же понимаешь, что это ж упадет кому-то на голову, и чьи-то дети, маленькие дети погибнут. И все равно там, ну, пусть чуть меньше, но где-то там 24-25% матерей хотят смерти нашим детям. Ну, для меня это удивительно. Как такое может быть? А как вы думаете, это И то есть говорить, исключительно... что мы воюем с Путиным, говорить неправильно, потому что Путина поддерживает значительная часть российского общества. А как вы думаете, это вот, ну, мне сложно это понять, потому что у нас все-таки с вами совершенно другая философия, совершенно другая система ценностей и видения вообще этой нашей жизни и мира, да, и я думаю, что все-таки до конца я вот эту их логику, их философию не пойму, но тем не менее, это, мне хочется все-таки разобраться, это результат возможной какой-то пропаганды, да, российских Геббельс ТВ, или же это что-то другое, это что-то зиждется на какой-то генетике, на какой-то ментальности, или как это объяснить? Ну, нет, так мы съедем где-то сами в фашизм, если будем думать, что это на генетическом уровне. Это именно это вот промывание мозгов, ну, с Мгм. детства кровожадности учат. И, может быть, и я человек, выросший в семье, где была любовь, да, где меня любила мама, я сам по себе не злой человек. Но если бы я, например, как Маугли попал в племя какое-то каннибалов, то я, может, тоже ел человечину. То есть я думаю, что тут вот Мгм. фенотип, тут воспитание. Но Условия, когда да? общество, когда мама возит ребенка в коляске, закамуфлированной под танк, то вы представляете, что с этого ребенка вырастет. То есть мама уже без мозгов, вот, все общество милитаризовано, все хотят повторить, непонятно что, деды воевали, вот это победобесие, вот это все, вот это выстраивание из людей буковки Z, это все ведет к тому, что фактически русских учат, ну, учат только, опять же, вот самое интересное, я всегда вот студентам своим рассказываю на примерах, что на примерах, в том числе там и песен, да, там вот смотрите, говорю, с одной стороны, песня была ж у них про Вторую мировую, но только нам нужна одна победа, одна на всех, мы за ценой не постоим. Они и за ценой не хотят стоять, бабы новых нарожают, это ж жуковский лозунг, да,
А с другой стороны, смотрите, студенты, у американцев, пусть это фильм вымысел, но такое могло быть в американской армии по фильму «Спасти рядового Райана», когда двое сыновей у женщины погибли, и третьего, единственно оставшегося, хотят вернуть с фронта домой, чтобы мать хотя бы один сын у нее осталось. И вот лозунг, да, а у нас там у меня в ту же Вторую мировую войну у мамы из 5 братьев 4 убили. Почему? А никто их не жалел. Вперед, пушечное мясо. И вот это разные общества. Вот в цивилизации думают о человеке, а на России самая любимая песня «Жила бы страна родная и нету других забот». Да Мгм. нет, у меня есть другие заботы, кроме страны. Наоборот, я считаю, что страна, обо мне заботиться не надо, я сам заработаю деньги и себе, и детей. Страна должна только сделать хорошие условия, одинаковые для всех, чтобы и мои дети получили образование, чтобы у всех были одинаковые возможности. Вот. А в России требуют жить в имя страны. Иди сдохни за страну, там работай за страну, там еще что-то. Потому там гулаги, потому там геноцидят всех несогласных, потому там и вот мы видим разные цивилизационные уровни. Я не думаю, что вот новорожденный ребенок в России, он по рождению кровожаден, но у них кровожадное государство. Но, на самом деле, вот когда они, пытаются вот своей вот этой кровожадности, да, найти какое-то оправдание и говорить о том, что вот мы там нападаем, там, мы там защищаемся, на нас там планировала напасть Украина, на нас планировала там напасть НАТО и так далее, и именно Украина, там, нацистское государство, это ведь очень просто ломается, это все пропаганда, вот буквально 4 фактора, 4 пункта, которыми можно просто сломать эту всю систему, да. Основными факторами наличия на государственном уровне какого-то нацизма, да, является первое, это поклонение символам. Достаточно посмотреть на букву З и В, которая есть сегодня, да, на футболках у российских оккупантов написано, да. Это ограничение прав и свобод. Достаточно посмотреть на изменения за последние там 10 лет законодательства Российской Федерации и Конституции. Четвертое – это милитаризация сознания, да, если сравнивать с гитлеровской Германией, это Гитлер-Югент, а сегодня мы видим российскую такую переформатированную Да, версию, пионер. это юнармия, да, у них называется, это Да, да. милитаризация сознания молодежи. И четвертый фактор – это оккупация территории, мне кажется, здесь даже говорить много не надо, то, что Россия делает с 2008 года с Грузией по сегодняшний день, это все очевидно. Неужели эти очевидные вещи так сложно просто людям понять? Это же достаточно просто прочитать, что такое нацизм на государственном уровне. Но это как минимум, если мы берем уловки, да, этой российской пропаганды. Это ведь очевидно. Или же эта пропаганда настолько работает, что делает очевидное неочевидным, и люди в это верят? Ну, малообразованное население на России. И, ну, вообще говорят, что у 70% людей отсутствует навык критического мышления, хотя его можно развивать. Это тоже отсутствие мышления, ну, не обязательно врожденный фактор. Хотя мы понимаем, что люди рождаются с ну, у кого-то такие способности, у кого-то такие, да, у меня там способности к аналитическому мышлению у вас есть, но, например, я там плохой певец, ну, не дал мне, не дано мне было от природы, да, там типа у кого-то там еще что-то, у кого-то какие-то есть, наверное, врожденные особенности, да, потому что мы рождаемся разными. Но, тем не менее, ну, так работает пропаганда, и в том числе на символах, на песнях, на анекдотах формируются шаблоны, а потом под шаблоны формируются и ну, разные там э, язык вражды Мгм. вот, формируется, когда можно сначала посмеяться там с чукчей, да, там типа, но потом можно же перевести, начинается с анекдотов, потом с оскорблений, с унижений, а потом или считаем этот народ предателями и вывозим,
или уничтожаем, как Гитлер, евреев и ромов, или еще что-то, или этноцидим. Вот этноцид – это вообще русская тема, когда у графинов, скажем, переводят насильственно в русские. Почему? Потому что запрещают язык в школах и так дальше, и так дальше, и так дальше. И мы видим ситуацию, когда, ну да, вот то, что мы с вами вот раньше, и когда страна по сути становится фашистской, по сути, по своей сути. И ну, страшно жить. И понимаете, для них нужно пройти через катастрофу, потому что если это будет просто поражение, у них появятся партии, вот тот же Пригожин будет партия реваншистов, Мгм. которые сказать, вот если я приду к власти, мы победим, потому что до меня не так воевали, а Шойгу и Герасимова расстреляем, там, типа, как предателей народа. То есть просто примирение, перемирие, ну, мира, я считаю, не будет с Россией еще долго, но перемирие приведет только к реваншизму, как это привело Гитлера к власти. И только катастрофа 1945 года сделала с немцев, которые там хотели воевать, пацифистов. Сейчас немцы, ну, это нация пацифистов. То есть менталитет можно изменить, ну, за одно-два поколения, но все равно Да. эти поколения должны пройти. А как вы думаете, какое именно это может быть поражение? Вот этот основной вопрос, к которому, в принципе, я вела вот всю нашу беседу, когда вот вы сказали про то, что Путина поддерживает большинство, это порядка 76%, да, вы указали такую цифру. Потом вы сказали про исследование Левады-центра, которое там сообщило о том, что от 20 до 30% возрастная категория это 40-49 за применение тактического ядерного оружия и прочее. И это вот люди, которые живут на территории РФ, это часть вот 140-миллионного населения, которое вот так мыслит фашистски, к великому сожалению, и нам что-то надо с этим делать, потому что географическое свое положение мы изменить не можем, полностью там построить стену с Россией и так далее, и полностью от них откреститься у нас, я не знаю, как можно это в принципе сделать, и каким-то образом нужно обезвредить Россию, чтобы вот не было вот этого реваншизма, о котором вы говорите. Но основной вопрос, а как? Что это должно, какое это большое поражение должно быть? Ну, это должна быть, ну, катастрофическое поражение, и должен Кремль сгореть, например. Вот это Мгм. будет тогда да. Пинок. Ну, когда, или, например, Россия дойдет до такой степени уже убожества, что Китай отберет у них часть территории. Например, там вспомнить, что Владивосток это когда-то был там китайский город, забыл, как назывался, к Мгм. примеру. Там, вот. И Дальний Восток, если отберет Китай, это будет катастрофа уже. А все остальные варианты, то есть мы, допустим, выбрасываем их там с Керчи, с Краснодона, ну, в общем, освобождаем свои территории, это породит только реваншизм, и мы должны быть готовы к тому, что они через 20 лет прилезут к нам. Единственное, что если мир будет не ослаблять санкции, пока до смены режима, то есть не послаблять, и они останутся страной-изгоем, то в следующий раз они полезут на нас в лаптях, в конном строю или, ну, я не знаю, там, на телегах. Мгм. Вот. Мгм. Но когда мы говорим об обезвреживании России, это речь идет о демонтаже? Это вообще реально? И пойдет ли на это мир? Да, если мы говорим о возможном распаде, как в свое время СССР, так и сейчас Российской Федерации, пойдет ли на это и мир? Поддержит ли это все-таки Запад, который не очень, как мне сейчас кажется, хочет, в принципе, этих процессов? Да, очень многие на Западе не хотят, плюс какие-то скрытые путинские консервы, которые кричат о том, что нельзя трогать Россию, нельзя, чтобы Россия рассыпалась, потому что она ядерная страна. И я считаю, что было бы очень хорошо, если бы вот, на России есть 14 регионов, где этнические меньшинства именно в этих республиках составляют большинство. Да? Это, там, Мгм. допустим, в Поволжье это Чувашия, Татарстан, Башкортостан, это Тыва, там свои традиции, если тут мы говорим о мусульманском населении, ну и Дагестан, Чечня,
Ингушетия, Кабарда. Вот, я сейчас все, может быть, не вспомню. Якутия, где там соу-соу как раз 50/50 якутов и других. Но, во всяком случае, я когда-то специально занимался, сейчас могу всех не вспомнить, Мгм. 14 есть таких субъектов. Вот было бы неплохо, тем более, что Северный Кавказ, там сразу их 6 республик, раз, и они отсоединились от России. И почему Татарстан, Башкортостан, там есть и своя нефть, ну, ее меньше, чем в Западной Сибири, ну, это были бы, как говорят в Украине, спроможнее республики, как это по-русски сказать, вылетело. Мгм. Мгм. Ну, или Якутия. Якутия – это страна больше, чем вся Европа вместе взятая, и там есть вся таблица Менделеева. И там проживает 900 тысяч населения. Они могут уехать все на Бали, вот, и получать, то есть жить с ренты. Потому якутам очень удобно отделиться. Я бы сказал, что это вот, если вот Крым или ДНР, ЛНР надо было бюджету России тянуть, они были, ну, они не Дотационными регионами, да. да, Мгм. дотационные, то как раз Якутия совсем наоборот, да. Мгм. Так что Это да, будем желать, Якутия дотации дает самой России, да, получается, да, а не Россия Якутии. Да. будем А скажите, желать ага, всем стать независимыми. Вот, кто а как же, пожелал. а как же вот это опасение Запада по поводу ядерного оружия? Ну, из этих республик, значит, забрать. Ну, а в идеале, чтобы вообще забрать у России ядерную дубинку, это было бы прекрасно. И Мгм. тогда, конечно, поколение бы за два, русский менталитет бы поменялся. Как поменялся немецкий, ну, в принципе, на глазах там. То есть еще те помнят, еще живы те люди, которые помнят, как Германия шагала парадами, а теперь Мгм. она шагает гей-парадами. И все нормально, ничего не случилось. Ну, только Россию от этого колбасит. Пане Викторе, и вот такой вопрос относительно нас, относительно Украины и нашего будущего. После нашей победы в этой войне, в чем у меня нет абсолютно никаких сомнений, слава ЗСУ, как вы видите будущее и развитие Украины? Частью какого мира мы будем? Мы однозначно будем частью цивилизации. Хотя я бы сейчас сделал замечание, у нас офис президента, к сожалению, получается так, что мы воюем за европейские ценности, Мгм. но сама власть европейские ценности не исповедует. И мы Что видим вы там и имеете в виду? коррупцию, и мы видим, что выкидывает с информационного пространства некоторые каналы, а значит, прикручивает права и свободы, прикручивает инакомыслие. У нас в стране фаворитизм, да, у нас где-то формируется преклонение перед властью, у нас зажимают децентрализацию, то есть централизируют. В общем-то, не все мне нравится в Украине, но мы сейчас говорим о том же, что мы в одной лодке до победы. Но потом надо будет, после победы, надо много будет еще сделать для того, чтобы институциализировать наше государство, чтобы оно было именно государством, которое для людей, которое создает, не просто подачки раздает, создает равные возможности для людей, условия, а помогает только тем, кому, ну, кто не может там сам себе помочь там, ну, определенным категориям людей. Вот таким должно быть государство. То есть мы должны стать частью Европы, но для этого нам надо и в своей ментальности что-то поменять, потому что, знаете, это, как в Украине говорили в 20-е годы, мы за советскую власть только в соседнем селе. М, Так и сейчас. Мы против коррупции, но если надо, чтобы мне кум порешал. мгм. А вот такой еще вопрос. У нас буквально 3 минутки до завершения нашего эфира. Мы видим, как сегодня наши западные партнеры во главе Соединенных Штатов Америки и многих других нам помогают. И помогают очень серьезно, как в военно-техническом, политическом, дипломатическом, так и экономическо-финансовом плане. И очевидно, что это большие деньги, это огромные финансы. Не станем ли мы в этом плане зависимы от Запада, и как мы сможем от этого эмансипироваться?
Ну, сейчас мы абсолютно зависимы, Мгм. потому что мы собираем только 45% в государственный бюджет, в доходной части. Все остальное это фактически гранты или дотации, э, или позыки от международных фондов или от государства. У нас скинулось фактически 18 миллиардов евро Европа, 18 миллиардов долларов Соединенные Штаты, плюс там еще что-то по отдельно государство. И ну, вот у нас 1 триллион 350 миллиардов доходная часть, а расходная 3 триллиона. 3 Мгм. триллиона. То есть мы не собираем и половины денег, которые мы расходуем. Вот в чем проблема. Эта зависимость останется, но я в этом вижу плюс даже. Э, Потому что наступит мир, и у нас будут, как при Порошенко будет, деньги в обмен на реформы. То Мгм. есть мы вам даем деньги, если вы делаете эту реформу. Даем деньги, там, а ну судовой реформой сделайте, чтобы не было у нас таких кейсов, когда голова Верховного суда задерживается. Ну, это, кстати, тоже успешный кейс, потому что хотя бы арестовали, да, я сомневаюсь, и мы, может быть, сомневаемся, посадят ли или не посадят, но, во всяком случае, арест есть, и то хорошо. Вот, то есть, вот таким вот нехитрым способом Запад нас уже не оставит, и это понятно. И в этом наше, наверное, счастье. Нам они, конечно, и должны, как земля колхозу, потому что мы прикрываем, ЗСУ прикрывает же не только себя, а Конечно. их. Вот. Но, тем не менее, я думаю, что после войны к нам будут относиться жестче Мгм. наши союзники и Более требовать реформ. требовательно, скажем так. Да, да, требовательно. Вот вы правильнее сказали, да, да. Дякую вам дуже, пане Викторе. Чохсагун, Я что на вам все дякую. время подключились к нам в эфир и ответили на наши вопросы. До новых встреч. Büyükten teşekkürler. Віктор Бобаренко, політолог, керівник експертної групи Бюро аналізу політики, член громадської ради при НЗК 2017-2019 роках і як член наглядової ради Суспільного мовника, був з нами на прямому зв'язку. Saygılar arkadaşlar, ATR телеканалының ekranları başından ayrılmanız. Biz yayınlarımızga devam etemiz ve umut etem ki yakın vakitte bu gibi yayınlarımızın miqdarını artık bazı problemlerini çözgen sonra çoxlaştıracakmız. Biz sizler için barmız, sizler için çalışamız ve eyliklerde görüşkence.